У нинішньому сезоні ми побачили багато м'ячів, і деякі з них були справжніми футбольними шедеврами. Як гравці б'ють по м'ячу, за якою траєкторією він залітає ворота і чи можливо це повторити. Експерти про футболу спробували відтворити кілька прекрасних голів. Сергій Нагорняк як футболіст. Віктор Леоненко як тренер. У мене навіть медведь заіграє. Смотри, почему техника не пропадает. Ох. Ну, да это, на, это надо спасибо горя ему сказать. В основном, даже мне такой не забьешь точно, хоть я и не вратарь, я тебе говорю. Здесь есть... ошибка в том, что он начал прыгать, а ему надо было просто пару шагов сделать и все, и такого бы гола не было. Но гол великолепный получился. Давай может он пусть оттуда бьет, а покажем, что оттуда. Ну а что? Не, ну а как оттуда попасть? Я же тебе говорю, это 10 лет надо. Ну давай, серый. Лупи. Так подожди, -ка. кто не готов, я или ты? В меня только не срежу. Еще а! сильнее надо, серый. Я ж так и бью, видите? Я ж так и туда заворачиваю в этот. Все, сняли? Принял мяч и из двойника сразу вот пробил, конечно, попал еще швидой, то есть внешней стороной стопы. Да, он просто сыграл как настоящий бразилец. Не, ну здесь исполнение, конечно. И Виктор Евгеньевич, двойника это ж твои удары. От земли он отскакивает, ты на грудь принимаешь и бьешь. Потому что ну как я тебе в грудь попаду? Ну так с ноги удар, у тебя же стопроцентная точность. Ты посмотри, он по девяткам бьет. Ну ближе стать и убирай, и сразу ложись вот так. Как его попасть? Ну, потому, я же тебе говорю, попал в девятку, потому и красивый гол. А так это... Здесь самое, самое сложное, знаешь что? Как он, как он убрал мяч. Я не могу мяч поднять, и... Тут же надо щекой бить, правильно? Ну, да, что, ты щекой не умеешь бить? Ты что, Артем? Что ты все время низом бьешь? Ну, лучше бей вон туда, вон в стекла. Вот и все, пока не напихаешь. <laughs> уже мокрое Так я уже. Да? Тоже. <laughs> тебе хорошо, что пивко пойдет. <laughs> да, супер. Все, все, что случайно, все тяжело, естественно. Я покажу, когда у меня ахил пройдет. Тогда я покажу. Ну, во-первых, он не то, что так его принимал, он же принимал мяч вот на высоте. Да. Мяч на высоте его принял, защитник его пробежал, мяч отпускается. Конечно, тут очень сложно. Ты посмотри, какие передачи делаются. Даже останавливать не надо. Я тебе сейчас тоже буду давать, я посмотрю. По-моему, у меня сложнее задача, чем, чем у Серого. Вечно вас учить надо. Вот это мешает, если честно. Правда, моим передачам ничего не мешает. Здесь, знаешь, в чем сложность? В том что он практически, ну, знаешь, как впрямую, вот, в прямую мяч залетел. Не, не, не горбыль, как у Лонбаста. Это такой мяч, что я живу, что... что испол исполнить передач? его, попасть именно туда. Я думаю, что даже сейчас Стайсон сюда принести. Он года-два будет бить. Слушай, еще, еще и Тибасюк со мной спорит. Пусть он передачу туда даст. А как забить отсюда? ворота будешь попадать? Вот такие давай, эти сейчас забью. Ну! Пока не напихаешь! Это ты мне сюрприз приготовил? Да. Сейчас! Да. <laughs> ты хочешь, чтобы я не встал или что? Я же придурок. Ты знаешь, это люди с деревянной спиной. Не, ты... я не буду. Потом. Чтобы... Попасть ударити ударів. І потім лежать. Так причому те ж треба пару разів. Очень красиво вийде. І при цьому ж хто забив? Саме дерев'яний футболіст. Іспавнення просто і прийняв на грудь. А я сповню як нападаєш. До завершення сезону тисячі поєдинків у Європі, десятки тисяч забитих м'ячів та голи, яким не знайомі закони фізики та аеродинаміки. Але принаймні їх можна спробувати повторити.